Яузское водохранилище. Об этом водоеме многим рыболовам известно куда меньше, чем, скажем, о Русском, Можайском или Истринском. Между тем, эта акватория имеет репутацию самого клевого места для судака. Для того, чтобы проверить, как обстоят дела с рыбалкой на Яузском водохранилище, наша съемочная группа отправилась в Смоленскую область. Яузское водохранилище находится в 200 километрах от столицы. По Волоколамскому шоссе, трасса М9, доезжаем до Шаховской. Здесь сворачиваем на дорогу Р-90. В населенном пункте Середа поворот на Петушки и Карманово. Около Петушков сворачиваем к водоему. Берега водохранилища и по сей день практически не обжиты, и дорог в этом районе мало. Да и дорогами-то эти колдобины назвать трудно. Именно из-за отсутствия подъездов к берегам и связана основная причина малой посещаемости водоема. Здравствуйте! Сегодня мы приехали на Яузское водохранилище. Этот водоем малоизвестный подмосковным рыболовам, потому что здесь очень сложные подъезды. Вот к этому водохранилищу там порядка всего 3 или 5 подъездов, хотя водохранилище большое очень. Сегодня мы попробуем половить здесь судака, потому что, по словам местных жителей, по словам вот егерей на базах, в водохранилище перенаселение судака на 60%. Мы сегодня будем ловить его, будем ловить с лодки, потому что водохранилище достаточно большое и удобнее, мобильнее всего нам это будет сделать с плавсредства, так называемого. Владимир Солопов, эксперт клевого места, ловил на Яузском водохранилище только однажды, 2 недели назад. Так что водоем для него еще не совсем изученный, новый. Но вот без этого прибора на незнакомый водоем приезжать практически нет смысла. Потому что если вы едете ловить какую-то рыбу, которая обитает чаще всего на глубине, тогда вот, можно сказать, ваши глаза, эхолот должны быть с вами обязательно. Если вы помните, на Иваньковское водохранилище мы поехали, и эхолот у нас сломался. И вот там мы поймали всего одного судака. Конечно, здесь загадывать не будем, посмотрим. У нас сейчас есть эхолот. И, конечно, с ним наши шансы в десятки раз увеличиваются. Собственно, мы почти закончили. Осталось только поймать рыбу. Яузское водохранилище – второй по величине водоем Вазузской системы. Создано оно относительно недавно, в 1977 году, при подъеме вод реки Яузы в результате строительства плотины. Сюда также поступает вода, перекачиваемая из Вазузского водохранилища по 8-километровому каналу. Площадь Яузского водохранилища вдвое меньше, чем Вазузского, и составляет 5000 гектаров. Глубины в водоемах примерно одинаковые, но на Яузском колебания уровня воды значительно меньше, не более 2 метров. По берегам много лесов, болотистых мест почти нет. Водятся здесь практически все рыбы бассейна Средней Волги, за исключением, пожалуй, сома и чехони. Судак, щука, окунь, плотва, карась, линь, жерех, налим, уклейка могут оказаться в вашем садке. Чем интересно это водохранилище? В первую очередь своим рельефом, ну как рельефом. Тут обычный стол. Вот водохранилище, то есть ни русла, вот в этом месте, вот в этом участке, ни русла, ничего нет абсолютно. Тут есть какие-то маленькие локальные канавки, какая-то затопленная дорога. Мы сейчас плывем к острову, там место называется Клондайк. Вот, так, вот этот Клондайк, на этом месте просто вот стволы торчат. Они торчат из воды в некоторых местах, глубина 8-9 метров, 10. Вот в таких вот локальных канавках там до 10 метров доходит. И в то же время на этом уровне торчат кончики деревьев, то есть уже обрубленные, конечно. Посетителей на водоеме бывает не очень много. В основном это рыболовы из соседних деревушек. Лодочку одного из них мы как раз встретили на своем пути. Правда, первый встречный оказался браконьером. Сейчас мы проезжали, увидели лодку, думали рыбаку. Тут много рыбаков-кружочников. Думали кружочник, потому что у него не было спиннингов, ни удочков, ничего. Оказывается, это браконьер.
Вот, и сразу же вот маленький минус для этого водоема, то что тут вот человек плыл с сетью, вытаскивал сеть. Сетью всю рыбу не выловишь, конечно, но вот как бы маленький минус, браконьеров встретили. Ну вот мы плывем прямо по курсу, опять кто-то сеть вытаскивает, вообще ужас, ни егерей, никого нету. Вот. Вообще егеря должны быть на любом водохранилище, на этом они есть, но я не знаю, вот мы плывем вдалеке, вот сейчас ребята сеть вытащили, вот в лодку ее погрузили и отплывают куда-то. Следующая встреча оказалась более приятной, во всяком случае для Владимира. Вот 2 недели назад я здесь был, и на некоторых местах, на некоторых бровках бросал буи, которые понравились. Так вот, представьте, я нашел, вот он буй, мы к нему сейчас поплыли, вот он весь размотан, грязный весь. Вот видите как? И сразу же мы нашли небольшое местечко. Сейчас что-то он зацепил там. Стали, о, с корягой пришел буй. Тут все дно в корягах, все закоряжено. Сейчас я леску буду сматывать. Так вот, место было чем интересно. Небольшая глубина идет 2,5, 2,5, 2,5, потом 3,5. Вот такая вот ответственная бровка. 3,5, вот так 4. Хоп-хоп, и опять 2,5 выход. Небольшая канавка. Так вот мы ловили на ней окуней с успехом. Там штучек 5 или 6. Ну такие окунь было 400-500 грамм. То есть окунь был очень хороший. Ну, сейчас, конечно, погода изменилась. Буй хорошо, вот ориентир я его сниму. Мы примерно вот место нашли, где тут яму очень хорошую нашли. И вот примерно уже знаем, в каком направлении нам двигаться. И радость, что буй найден. На конце буя груз перехлестнулся за корягу и повис. Вот. Очень нам повезло. Сейчас мы буй помоем. Вот, а я прям расстроился, что буйка у меня больше нету. Я их 5 штук себе вырезал. Вот. Теперь буек у нас есть. Ну что, плывем дальше. Ориентиры мы примерно взяли. Теперь можем спокойно, примерно уже ориентируюсь. Вот буй вот здесь стоял. Мы напротив берез. Всегда вот важно, когда на водохранилище ловишь, обязательно нужно замечать для себя какие-то ориентиры. Если нет GPS-навигатора, у меня его нет пока, вот, к сожалению. И нужно каким-то образом свои места отмечать. То есть или буи ставить, вот наподобие вот то, что я поставил. Или же, значит, брать какие-то на берегу ориентиры. Но тут сложность заключается в том, что на берегу ориентиры взять практически невозможно, потому что берега далеко. То есть вот если в некоторых местах можно взять ориентиры, там 2-3 ориентира каких-то, то в большинстве мест ну, просто голый вот лес идет и все. Ну как-то без GPS-навигатора на таком водоеме, конечно, сложно. Вот искать места, забывать. Ну, нам, можно сказать, повезло, буй нашли. Хоть это радует. Окуня. Его здесь лучше всего ловить зимой, когда он подходит к лункам целыми стаями. Вот тогда любители мормышки и чертика отводят здесь душу. В прошлом году по первому льду с одной лунки были добыты 12 килограммов окуня. Абсолютный рекорд, во всяком случае на Яузском водохранилище. Самый крупный окунь был выловлен на балансир. Весил он килограмм 200 граммов и чуть не оборвал леску 0,18. Но нас сегодня интересует в первую очередь судак. Место нужное найдено. Вот, когда мы к месту подплыли, холод уже можно отключить. Какая ситуация у нас здесь получается? Мы стоим на 10 метрах в самой яме, потому что яма, она, ну, обширная. И будем облавливать ее бровки, на бровках на выходах 6 метров. Ну, то есть, представляете, да, какая бровка? 4 метра, она не ответственная, конечно, она такая, вот тут двойная, вот. И вот в тех выходных мы как раз-таки на этом месте ловили. Я случайно ошибся, сказав, что это место называется Клондайк, это место называется Эльдорадо. Вот, здесь затопленный лес, все в корягах абсолютно. И в тот раз тут было огромное количество судака. Ну, не то чтобы огромное, но вот девушка одна сделала заброс, поймала одного, сделала второй заброс, поймала второго, сделала третий, поймала третью. То есть в итоге мы поймали рыбы достаточно большое количество, но в среднем преобладал судак от где-то грамм от 500, и вот одну штуку мы поймали килограмм на 4. Судак предпочитает глубины побольше и держится в самых крепких местах. В зону затопленного водохранилища в свое время попали большие участки несведенного леса, и теперь на дне сплошь и рядом жуткий коряжник. Так что можно за полчаса остаться без блесен, если, конечно, не применять специальные приманки. Вот уже джиг, осень, рыба вся на дне стоит. Ловля мультипликаторная, я с мультипликаторной катушкой ловлю, у меня две снасти в лодке. Первая снасть мультипликаторная, вторая обычная. То есть, почему так? Вот сейчас волна с обычной
То есть с обычной мясорубкой, с обычной катушкой не очень удобно ловить, а с мультипликатором я все чувствую в палец. Каждое касание дна приманкой. В Яузском водохранилище обитают те же виды рыб, что и в Вазузском, но условия их обитания здесь лучше из-за меньшего перепада уровня воды. Первая рыбка какая-то, поклевочка на дальней бровке произошла. Вот сейчас смотрим, кого мы вытаскиваем. Наверное, судачок небольшой, тупо идет или... Не, судачок, скорее всего. Вот сейчас. Тупо под лодку. О, да, небольшой судачок, вообще малыш. Малютка. Вот такой вот. Вот так вот. Аккуратненько. Не трогай его клыки. Хоп. Вот такой вот малышка. Вот. Первый судачок. Такая у нас оснасточка интересная. Вот такой вот. Красавец. Вот он. Мы его отпускаем. Вот пусть растет дальше, подрастает. Ух, как-то мы его отплыл, он уже уплыл. Ну что, оранжевый твистер сработал на дальней бровке. Будем ловить дальше. Потихонечку. Это, конечно, судачок маленький. В тот раз мы таких штук 5 или 6 поймали, но на них внимания вообще не обращали. Ловился такой хороший судак. Ну как хороший, по сравнению с этим, конечно, крупнее намного. Ну, да, я на другой спиннинг, то есть ловил мультом, а сейчас вот мясорубочку поставил. Облегчил снасть, мультипликаторной катушки достаточно сложно бывает забросить легкие веса. У меня, если вы заметили, продолговатый длинный такой грузик. Мимо. Поклевка еще одна была. Вот прямо около коряшки. У меня продолговатый грузик такой длинный стоит, просто скользящий на леске повешен. Карабинчик и офсетный крючок с твистером. И вот такая оснастка позволяет пройти приманки практически в любых корягах. Если даже вы с офсетным крючком, с чебурашкой с обычной ловите, с обычным грузиком, там какая ситуация происходит? Груз, очень часто вот этот круглый груз, он врезается где-то между коряг, застывает. А здесь грузик тонкий, длинный, и он не застревает вообще. То есть практически очень-очень редко, когда зацеп, когда уже там вообще вот так все навалено, как-то леска уже перехлестнулась. Очень-очень редко зацеп, когда происходит. Водохранилище состоит из двух рукавов. Один тянется примерно на 15 километров от Карманова к северу по долине притока Яузы Локни. Средняя ширина этого рукава от 500 метров до 1 километра. Второй рукав тянется более чем на 20 километров от Карманова к востоку. Проходит он в основном по долине Яузы. В центре этого рукава находится довольно большой причудливой формы плес с расстоянием между берегами до 5 километров. Наша сегодняшняя ловля проходит именно на этом плесе. Мелкого одного судачка поймали. Вот, а потяжелее 16 ставлю, потяжелее с мультовую. Вот, и поклевки есть маленькие, вот, бровка пошла. Есть маленькие поклевочки, то есть слабенькие потычки, непонятно, может окунь, скорее всего окунь. Постоянно прям вот на проводке по 2, по 3 потычки. Тык-тык-тык-тык-тык-тык. И что-то только никто не цепляется. Может, мелкий судак, не очень активно, хотя знаю. Вот 8. Вот в яму вплываем. Белой рыбы по эхолоту очень много. Вообще вот сейчас приемчик такой здесь просто кишит. Вот, ну, в любом водоеме на самом деле показывает малек, вот это вся плотвички, уклейки, все вот это дело. Мелких символов нет, проходит и крупные, конечно, но мелких символов очень много. То есть безумное количество. Видовой состав рыб, населяющих водохранилище, очень широк. Но все-таки особое внимание заслуживает судак, который водится здесь в изобилии. В последние годы он стал доминирующим хищником, практически вытеснив щуку и окуня. В уловах преобладают хищники весом от 2 до 5 килограммов. Частенько попадаются и в 2-3 раза крупнее. Глубина на Яузском водохранилище очень разная. То есть здесь есть и 15 метров, и 14, и 10, и 18. То есть, местные ребята говорили, что есть глубины по 30 метров. И, собственно говоря, вот такая достаточно твердый грунт на дне. Такая вот такая среда обитания. Больше всего по вкусу судаку. И, в то же время тут и щука присутствует. У меня есть один знакомый, Баранов Владимир Иванович.
Он ловил на этом водохранилище, когда оно только организовано было, то есть когда его только запрудили. Так вот, обычно, когда водохранилище, реки запружают, вот образуется водохранилище, рыба с реки уходит в само водохранилище, вот в эту запруду. И на водохранилищах в эти периоды, вот первый, второй, третий год, очень сильный клев происходит. Так вот, он мне рассказывал, что было огромное количество щуки, поклевка была, да что ж такое. Мелкий судачок стоит, у нас тяжелая головка, большой твистер, вот прям внизу, на нижней бровке, прям вот тык-тык-тык-тык, еле-еле. Так вот, он рассказывал, что когда водохранилище только затопили, когда вот это все организовалось, они зимой приезжали сюда ловить жерлицами. Живца было проблема наловить, с собой привозили, а вот обычно он говорит, сколько у тебя было живцов, рыбок, столько у тебя будет и поклевок. То есть, говорит, безумное количество и щуки, и судака. Ну, со временем, конечно, рыба подвыбилась, ну вот зубки остались на грузике. Со временем, конечно, рыба подвыбилась, вот. Щуки стало меньше, судака развелось не то чтобы больше, что в былые времена, но судака достаточно много по сравнению с другими водохранилищами какими-то вот подмосковными. Что касается размеров судака, размеров вообще рыбы, конечно, как и на любом водохранилище есть и крокодилы. Я лично не ловил, но вот ребята рассказывали, по 18 килограмм, по 15, по 16 попадаются рыбы. То есть и по 4, и по 5 разные. Ну, то есть систематически сюда вот водоем для кружочников. Сегодня местный житель один сказал, что кружочники там по 8, по 10, по 15 судаков ловят. То есть, ну, все опять-таки от дня зависит, от активности его. Первый раз, когда я здесь был, я по берегу видел очень много лещатников, которые сидели, кто-то с фидерами сидел, кто-то с резинками сидел, с обычными сдонками. Они, значит, ребята ловили леща, так я подходил, просто интересовался, смотрел. Ну так, у них уловы там по 4, по 5 килограмм. Подлещик, лещ, там, вот у одного человека был лещ такой, килограмм на 2, наверное, размером. Потом, что еще? Ну, обычный видовый состав рыб водохранилища, в принципе. Ёрш, карп, карась, плотва, лещ, подлещик, ну, это само собой густера, синец, линь, вот, значит, линь есть здесь. Берж наверняка, вот такие глубины большие, то есть наверняка есть берж. Я вот точно не уверен, но должен быть.
Сезон ловли с лодок подходит к концу. Не за горами время, когда лед скует подмосковные водоемы, и рыболовы смогут пешком добираться до любой точки акватории. Убранные на зиму плавсредства простоят без движения до весны, ожидая ледохода. Свою последнюю в этом году рыбалку с лодки программа «Клевое место» проведет на Русском водохранилище. Русское водохранилище расположено на западе Московской области в 80 километрах от столицы. К водоему ведет несколько дорог. До Верховья удобнее всего добираться по Волоколамскому шоссе, трассы М9. В Волоколамске сворачиваем на дорогу А108, по которой доезжаем до Асташова. В поселке на Центральной площади поворачиваем налево и выезжаем к лодочной станции. Здравствуйте! Сегодня мы приехали на Русское водохранилище. Это одно из самых красивых, хороших, больших водохранилищ Подмосковья. Сегодня мы будем пытаться здесь половить хищника, щуку и судака в первую очередь. Так как хищной рыбы здесь, ну, тут есть и мирная рыба, то есть ее достаточное количество, но также тут очень большое количество хищной рыбы. И в особенности вот осенью, в осенний период, она достаточно активна. Вообще Русское водохранилище всегда отличалось от многих водоемов своими крупными судаками. Здесь ловился крупный судак, ловилась крупная щука. В отличие от Озернинского, тут меньше крупной щуки, а вот судака больше. Несколько лет назад здесь был замор. Давно известно, что судак при заморе одна из первых рыб, которая погибает в огромном количестве. Вот. Здесь был 5 лет назад замор очень сильный, но уже вот за прошедшие 5 лет как бы популяция судака восстановилась, и начали попадаться такие особи, там килограмм-полтора, то есть более часто стали преобладать в уловах. Вот. Ну все, спускаем лодку на воду и вперед. Руза ждет. Наш эксперт Владимир Солопов – завсегдатый этого водохранилища. На Рузе он рыбачит уже очень давно и регулярно. Конечно же, опыт ловли на этом водоеме у него сложился немалый. В этом году самая запоминающаяся рыбалка у меня была вверх по реке. Весь хищник собрался, можно сказать, в одну большую стаю. И я стоял, было такое, что вот заброс рыба, Куда ни кинь, в любое место. На верхней бровке, под козырьком, на нижней бровке, по самому руслу, где-то за бровками, за руслом уже в корягах. Вот 20 на 50 участок работал каждый заброс. То есть вот как бы до безумия. Русское водохранилище было создано для водоснабжения столицы и заполнено в 1966 году. Построили его на реке Рузе, которая является притоком Москвы-реки. Плотину возвели у деревни Палашкино. Площадь этого водоема 3300 гектаров, длина 33 километра. Средняя ширина акватории 1 километр, наибольшая ширина до 4. Глубина в основном 6-7 метров, но есть и 20-метровые ямы. Ну вот мы проезжаем кружочника сейчас, вот человек с кружками сидит. Вот, говорит, что переверток нету пока. Вообще ни одной перевертки, да, не было? 2 раза перевернул, все. И все, да? Вон 2 перевертки было у человека, кружочки стоят. На верхней бровке, на нижней бровке. Все как полагается, 2 перевертка, это, конечно, не очень хороший результат. Но еще не вечер, еще только утро начинается. Так что плывем до заветных мест. Берега водоема сильно изрезаны и образуют много заливов. Ложе водохранилища довольно ровное, поскольку в основном залиты луга, пашни и сенокосы пойменной части реки Руза. Однако имеются и закоряженные места. Сейчас я подплыл на точку, собираю приманки, готовлю оснасточку. Вот. Я знаю, что тут есть коряжничек. Основная ловля здесь происходит джигом, потому что ловим, сейчас мы ставим по руслу, ловим с бровок, с русловых, вот около русловых коряг.
ловли с достаточно большой глубины, то есть тут глубина 4-5 метров по самому руслу. На бровках, конечно, там на выходах поменьше. Если туда дальше ехать, Акатово, Глазово, Палашкино, там глубина в некоторых местах при нормальном уровне воды достигает порядка 16, 14-16 метров есть глубины. То есть я больше не находил, но, возможно, есть там и 18, и 20 где-то в каких-то местах определенных. Ну, а в основном, то есть, вот видите, вот дорога затоплена. То есть очень интересное место. Здесь раньше, вот мне рассказывали местные люди, местные рыбаки, что, значит, какая ситуация? Здесь вот проходит дорога, там стояла больница одна. Представляете, это все под водой. То есть больница, где-то дом стоял жилой. Вот сейчас там спущено, если походить по берегу, можно увидеть старый фундамент, старый подвал. То есть, когда это все под водой, сама дорога, места просто идеальные, рыбы здесь много, сюда рыба постоянно хищник идет, у него огромное количество засад. Также белая рыба, тут и в коряжнике, тут есть коряжники непроходные, сазаны заходят туда. Лещ по руслу постоянно, плотва, уклейка, ёрш. Ну, из хищников, соответственно, щука, судак, окунь. Вот. Окуня, конечно, не очень большое количество вот именно в этом районе. Его туда больше к Глазово, к Акатово, вот, к Жуковке. А здесь основная рыба — это судак и щука. Ну что, поехали? Будем смотреть. Сейчас облавливаем бровки. Русловые. Я аттрактантик забыл. Тут аттрактанты очень хорошо работают, если приманку смазывать. Вот, а я забыл его дома. Ну, ничего страшного. Особо можно и без него, конечно. То есть это не такая уж и панацея. С начала образования этот водоем славился крупным лещом, судаком и окунем, но в последние годы его постигла участь Можайского водохранилища. Большие сработки уровня вызвали вспышку лигулеза и сокращение численности леща и густеры. Московское общество охотников и рыболовов проводит работу по восстановлению численности судака, но результаты этой работы, скорее всего, начнут сказываться через несколько лет. Тем не менее, для рыбалки в Подмосковье этот водоем представляет интерес для кружочников, спиннингистов и поплавочников. Лещ еще остался, много плотвы, язи, окуня, есть жерех, изредка попадается крупный карп. Ветер усиливается, у меня 8 грамм головушка, а глубина метров 5-6. Я сейчас побольше немножко поставлю, потому что чувствительность очень нехорошая, не очень хорошая. Надо десяточку, чтобы лучше все чувствовалось. Сейчас уже будем переплывать на другое место. Что-то как подтычок небольшой был, непонятно что там. То ли ударился об коряжку, то ли рыбка, неизвестно. Сейчас уже в другое место плывем. Ветер ужасно холодно. Якорь лодку не держит, нас постоянно несет, вот. Поэтому сейчас все крючки-то наши. Собираем приманку и плывем сразу же дальше. Так. Руза относится к водохранилищам руслового типа. Оно сильно вытянуто и повторяет очертаниями берегов затопленные русла реки Руза, перекрытием которой и образовано. Крупных заливов немного, так же, как и впадающих рек. В отдельных местах русло близко подходит к берегу, что создает хорошие условия для береговой рыбалки. Однако с лодки ловить все равно лучше. Я сейчас подплыл к одному месту. Тут опять-таки же русло прям под самым берегом проходит. Вот. Интересный участок. Лежат коряги, вот и на берегу лежат коряги, и по руслу на бровках лежат коряги разные. Обычно здесь, когда приезжаешь, вот в начале осени, середину осени, да и конец осени в том году, минимум 3-4 хвостика удавалось поймать. Вот бровочка началась прибрежная. Тут такие еще русла немножко вихляет. То есть оно не очень заметно вихляет, но в то же время какие-то такие поворотики, углубления есть. Не ярко выраженные подводные мысы, какие тут эти повороты, но в то же время такие изгибы.